Высший специализованный суд Украины это сокращенное название Высший специализованный суд Украины полное название Высший специализованный суд Украины с розметом Цивильных да, криминальных справ. То есть этот суд рассматривает касации на гражданские и уголовные дела. Соответственно там две, коллеги, две палаты судей по уголовным делам и по гражданским. Точно так же у нас в Киеве есть Высший Хозяйственный Суд Украины, а вот Высший Восходовский Суд Украины. Он рассматривает касации на хозяйственные дела. Ну, есть такие категории дел, кстати, они предусмотрены, по-моему, даже Кодексом обвинного нарушения. Когда Высший Хозяйственный Суд Украины рассматривает административное дело, как суд первой инстанции. Оно нас не касается, но так для общего развития, я вам скажу, не удивляйтесь. Это, например, дела антимонопольного комитета. Сговор, какой-то картель, заправочки договорились, чтобы там цену понижать или наоборот повышать. Это уже дела под контролем антимонопольному комитету. И вот он, выписывает этот протокол про нарушение сбора, картель, а то как раз, по-моему, высший хозяйственный суд. То есть есть некоторые категории дел, где будут рассматривать ну, на суд первой инстанции. Значит, ну, также вот по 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 что есть там особый порядок мытных дел, таможенных. Есть определенный там порядок других категорий дел, например, в которых протокол не направляется сразу в, в суд, а его может вынести начальник этого органа. Но мы, опять-таки, если не согласны с решением этого начальника, он там вынес постанову о том, что наложил на нас штраф. Допустим, сотрудник налоговый наложил, как на меня, допустим, голову громадской организации какой-то, я забыл в течение года, ну, в конце года нападать этот звик. Кто там работает, не работает, кто-то с левочками его подает, что, допустим, молодежно-бедный одуванчик, за год, ну и там суммы пишет, бухгалтер считает. У нас, например, организация не работает. Или наоборот, работает, и все волонтеры. Никаких денег мы не получали, ничего мы не тратили. Вот мы такие молодцы, мы полностью работаем без денег. Но раз в год я должен подать вот эти нулевочки. Забыл, не подал в течение трех месяцев, там, по-моему, до 5 или до 10 мая раньше было. И сотрудник налоговый выписывает на меня протокол, как на главу этой организации, о том, что я урушив правила звітування, предусмотреного законом про громадське обедание, то-то, то-то, то плюс там податковый кодекса, и тому там на меня нарушил штраф. Я с этим решением не согласен. Если согласен, друг, то иду, плачу себе штраф. А вот не согласен, я опять-таки обращаюсь в суд, и это решение подскажу ее. Принял суд такое-то решение, если не согласен, я опять-таки подаю а почему местный суд, а не административный, налоговый, это же государство? <laughs> Потому что я притянутый до одним правопорушения, согласно правилам Кодекса Украины про прав одним правопорушением. А согласно присутствию у нас такие справы рассматривают местный суд. Если же, например, другая категория, ко мне пришла проверка и нашла у меня там что-то там не какой-то налог я не оплатил. Тогда, соответственно, они выносят постановление о наложении штрафа на меня и возмещении неуплаченных, недоплаченных государству бюджет в казну денег. И вот тогда уже вот такое постановление, оно уже не по админке регулируется, оно уже налоговым кодексом регулируется, законом Украины про фиксальные органы, и тогда я вот уже буду в административный суд обращаться и обжаловать вот это решение в административном порядке. Вот. Соответственно, в этой категории дел административных судов у нас в Киеве был создан ВАСУ. Высший административный суд Украины. Высший административный суд Украины. Находится на метро Арсенально, улица Московская. Он рассматривает конституционные жалобы на все решения по одним судам. Есть исключения, когда этот суд рассматривает кое-какие категории дел, как суд первой инстанции. Например, например я являюсь кандидатом в судьи, я подал документы, вышел в комиссию судей, как кандидат на должность судей. А меня не допустили к конкурсу, мне прислали письмо, где написано, что Шанель Сергей Николаевич, вам не хватает юридичного стажа. То есть вот для надо будет 3 года юридического стажа, там, будут повышены эти квоты, 5 лет будет. Вот, и мне там не засчитали, допустим, учебу в Национальной академии госуправления при президенте Украины. Хотя оно ну, там есть постановление, но должно засчитываться стаж. Тогда такая особа может поскажет это решение высшей в комиссии судей, опять-таки в судебном порядке, как и любое решение госуправления, но не в суд первой инстанции, не в суд во второй инстанции, а сразу же в суд. Специальный порядок предусмотрен прямо Кодексом административного судочинства Украины. Кроме этого, есть категории дел по выборам, которые тоже рассматриваются или же апелляционным судом, как судом первой инстанции, или же высшим административным судом, как судом первой инстанции. Отдельно есть глава в КОСУ. И она уже описывает, в каких именно случаях этот суд будет как суд первой инстанции рассматривать. Соответственно, в каждом из апелляционных судов, в тот день, когда выносится решение по операции, в этот же день это решение суда набирает законные силы, вступая в законную силу. Если тут у нас еще есть время для апелляционного жалования то тут оно уже, время у нас есть на кассационное обжалование, но оно уже набирает силы моментально, с момента его проголошения. Хотя мы имеем право опять-таки подать кассационное обжалование. Но в нашей стране не все так просто. Вот у нас предусмотрена по конституции э, трехланкова система судей, но у нас есть еще такой, как Верховный суд Украины. в Киеве, на улице Клипа Орлека, в очень красивом здании, полский э, дворец, там шикарная была реконструкция сделана, вот. судьи в хороших условиях работают, вот. но этот суд не каждое дело рассмотрит. Для того, чтобы туда дело попало, надо, чтобы у нас были для этого веские основания. Например, мы рассматривали гражданское дело, Допустим, возьмем какой-то там иск гражданина к банку или банк, банка гражданина. И он рассмотрел это дело и сказал, что согласно статьи о, всего, 599 гражданского кодекса долг должен там быть возвращен, то-то, то-то, -то, то-то, вот, потому что это правда, 599 статья так его регулирует. И у нас есть теперь наше дело, точно такое же, банка к гражданину или гражданину банку и Наш э, высший специальный суд точно так же его рассмотрел, тоже послался на эту 599 статью Гражданского кодекса. Но совсем ее по-другому по, по растрактовал. в ну, нашей стране, к сожалению, и такое. Что тут он написал, что да, долг там должен быть возвращен, а тут он написал, да, долг должен быть возвращен, это пишет статья, но вот так-то, так-то не так. И если мы имеем наше решение и нашли другое решение, грубо говоря, левые, совсем там другого человека, и мы видим точно такая же статья, те же самые правоотношения, но по-другому решено. Тогда мы можем подать заявление в высший специализованный суд Украины про то, чтобы они допустили это дело к рассмотрению Верховным судом Украины. Опять-таки, тут есть коллизия. Мы хотим, чтобы их решение рассмотрел Верховный суд. Ну и просим, соответственно, его изменить или скасовать, Но подаем заяву в этот же суд и просим этот суд допустить его в Верховный суд. Я судья высшего специализованного суда. Мой коллега принял такое там, я вижу, явно незаконное решение. А тут сторона подает, чтобы подать в Верховный суд. Я вычитываю это заявление. Угу, допустит Верховный суд. Ну да, если я сейчас допущу. Верховный суд пересмотрит. И обжаловать, ну, это оно подлежит обжалованию искусствования. Я его не допущу, я его, чтобы Иван Ивановичу было хорошо. Потому что Наш законодатель должен пересмотреть эти нормы для того, чтобы или упростить подачу этого заявления, например, непосредственно в Верховный суд, или же, например, вот как сейчас говорят у нас, какой там уже эрный год ведется судебная реформа, уже, скоро скажем, полгода будет, никак я не доделаю или чтобы, например, упразднить вот эти суды вообще, сделать третьей инстанции Верховный суд Украины, а эти суды ввести в состав его по палатам. Вот, кстати, в Верховном суде Украины сейчас, по-моему, 49 судей да, работают, коллега, по-моему. И они тоже у них свои есть палаты. Четыре палаты. По гражданским делам коллегии Верховного суда, по уголовным, по хозяйственным административным. четыре палаты судей мне кажется да действительно бы если бы я был бы реформатором то я бы эти суды упразднил бы сделал бы верховный суд в третьей инстанции возможно бы тогда бы и расширил бы его штат но не было вот этой четвертой личной инстанции которая его рассматривали суды